Любите ли вы сокровища, как их люблю я? Думаю, что да. Давайте поговорим об этом. Я самая большая сплетница в городе и приглашаю вас посидеть у моего камина. Сегодня у меня в гостях самая замечательная, самая прекрасная женщина нашего города, Лидия Леонтьевна Леонтьева. А она принимает гостей в Астории и уже много лет символ нашего города, его гостеприимства, красоты и радушия. Здравствуйте, Лидия Леонтьевна. Здравствуйте. Как прекрасно, что вы забежали к нам. Это такое счастье и гордость. Я буду хвастаться просто всем. Спасибо огромное. Не знаю, оправдаю ли я ваше доверие. Ну что вы, друг мой, вы же столько лет встречаете гостей, вы видели таких звезд, самых именитых и коронованных особ, и тех, за кем бегают толпы поклонников, и со всеми ними здоровались, и с многими переписываетесь уже многие годы. Ну, расскажите нам по секрету что-нибудь, какие-нибудь прекрасные истории. Наверное, моя работа, которой я наслаждаюсь действительно в течение многих лет, связана с людьми. И тут, в принципе, не важно, звезда ли это, или обычный человек, который приезжает, и мне хочется, чтобы отель был для него домом, чтобы он почувствовал вот какие-то мелкие детали, вот написать от руки карточку приветственную, поставить или фруктики, или конфеточки в номер, чтобы человек понимал, что мы ждали его, мы рады ему. А уж если говорить о гостях, которые приезжают более 1000 визитов вот за эти годы, даже, можно сказать, с 2000 года. Вот человек более 1000 визитов. И таких гостей очень много. Потому что, наверное, Астория имеет особую ауру. Это верно. Да. Лидия Леонтьевна, а я вот большая поклонница творчества госпожи Устиновой. И я с таким интересом прочла этот роман «Отель последней надежды». И, о чудо, я просто прочла там о вас. Это лучший персонаж, который был в этом романе, на мой взгляд. Расскажите про эту ворону. Неужели у вас есть своя ворона, которую вы кормите? Кроме вороны я вам расскажу так интересную историю. Татьяна Устинова, Танечка, рассказывала, что когда она была поскромнее образ жизни было, не было, может быть, достаточно средств, они приехали с сестрой Инной и жили в каком-то отеле, я забыла в каком, скромном. И вдруг она говорит: мы идем с Инной, поворачиваем с Большой морской к Исаакиевскому собору, шли в Исаакиевский собор, и видим, сидят люди, у нас там кафе, кафе Ротонда, и мы видим, говорит, сидят люди, на столах свечечки, маленькие букетики, они сидят за низенькими столиками в таких же красивых креслах, как здесь, и из чашечек Ломоносовского фарфорового завода пьют чай. И Таня говорит, она себе слово поклялась: как только у меня появится возможность, я приеду и остановлюсь в Астории. Вот была у нас с ней первая встреча. Я должна сказать, что я уже говорила, что я люблю свою работу и стараюсь все время посвящать гостям. Но когда приехала Таня, я просто немножко забыла о гостях. Потому что каждый день, в течение 2 недель она жила. Она где-то после завтрака приходила, садилась в холле рядом я присоединялась к ней и рассказывала ей всевозможные истории. А моя коллега, которая она не работает, сейчас вас любила и любит, я думаю, Юлечка Белешова, она: Лидия Леонтьевна, помните это, с горящими глазами. Таня собирала этих историй. И потом говорит: пойду в номер поработаю. Где-то в 3 она уходила. Ну, все было по плану. В 3 уходила, тут я приступала к работе, вспоминала о гостях. И вдруг, перед самым моим отпуском, приходит девочка из издательства «Эксмо», которую я раньше не слышала, честно скажу, и говорит: Лидия Леонтьевна, это вам книгу Татьяна присылала. Вот вы здесь Арсентьева, Лидия Арсентьевна, это главная героиня. Я открываю книгу и вижу, когда владелец отеля приезжает в гостиницу, первым делом, не обращая ни на кого внимания, он подходит к Лидии и целует ее. У нас в отеле владелец Рокко-Форте. Главный офис, они итальянская, очень приятная семья, но они живут все в Лондоне, много-много лет. После войны переехала семья с Сицилии в Лондон. И я почитала и говорю: боже, что ж она делает? Хорошо, что у нас англичанин, директор был, мистер Волш. Так они же, у меня же есть коллеги, они же, ой, я не знаю, что делать. И говорю дочке: Машенька,
А мы уезжали в отпуск, пожалуйста, пролистай книгу, где обо мне. Вот закладочки сделай. Она пролистала, там было очень много. А что касается вороны, история интересная. Просто у меня никогда не было домашних животных в детстве. Появилась Карлочка, собачка Карла, о которой вы уже читали, да? И стала на окно прилетать ворона. А мне жалко всех. Я решила ее кормить. Кормила. Значит, а балкон дочери 8 метров находится рядом. И странно, зять говорит: Лиденька, а почему ты кормишь ворону, а вот все свои дела она делает на нашем балконе. Я говорю, кормить надо. Ну, прошло время, и я дала слово. Я близнец, я совершенно искренне даю слово, что не буду больше кормить, и продолжаю. И вот иду я однажды с работы, думаю, покормлю в последний раз ворону. Это было действительно последний раз почти. И у нас магазин, думаю, куплю фаршика. И коллега, которая со мной шла, говорит, так вы купите еще и булочки. Можно, не напасетесь на ворону. И был мороз градусов 30. Я на подоконник послала пластиковое, чтобы не прилипло все это. Намешала со сливками этой вороне. Она уже в 7 утра, я только зажигаю свет, она прилетает клювом глазом, так на меня посмотрит, клювом мне в окно бьется. Мол, давай корми. И в результате я только выложила 7 этих штучек. Я не думала, что зять в мороз выйдет на балкон. Он увидел, прилетели чайки на мои эти кусочки. Прилетели чайки, и, видно, он услышал шум, крик, и, в общем, вышел на балкон. Значит, сажусь я утром в машину, ребята меня завозили. И чувствую, вот атмосфера такая, сидит дочка, зять. Ну, я сзади на работу еду. Здороваюсь, улыбаюсь. С утра всегда у меня хорошее настроение. Такая гнетущая атмосфера. Первого мы завезли на работу зятя. Дочка поворачивается, говорит, мама, ты хочешь, чтобы мы с ним развелись? Я говорю, боже упаси, ребята, они так хорошо живут. Она говорит, так из-за этой вороны. Он же все видел. Так что вот я давала слово, и его тогда не сдержала. А там Таня уже фантазии про ворону. Прекрасная история. Лидия Леонтьевна, дорогая, я, конечно, не поклонница этой певицы, но она столь известна и столь вызывающая. Как вы общались с Мадонной? Расскажите, пожалуйста. Вы знаете, я действительно общалась, одна из немногих в отеле. У нее очень охранник серьезный. Готовились когда к визиту. Вы знаете, как первые лица охраняемые. Все проверялось, номера там на всевозможные опасные моменты. И как-то мы с ним в контакте были. И вы знаете, когда она приехала, конечно, у нас несколько выходов в отеле, и входов, и выходов. Через Англитер можно пройти. И поэтому всегда поклонники, кто узнают о приезде, все это тщательно скрывалось, потому что публичности она не хочет. Все-таки с Большой Морской она прошла, и охранник со мной очень много обсуждал, что, а тут сразу меня разлюбил. Да? Так смотрит на меня, как на чужого человека. Но я все-таки вошла в лифт с ними. Не пустили ни директора, ни замдиректора, никого из персонала. Ну и я решила выразить свою радость по поводу того, что такая известнейшая, популярнейшая, модная певица приехала в Санкт-Петербург, в Россию, в Санкт-Петербург, и остановилась именно в нашем отеле. Это же большая честь для нас. И она была 28 градусов примерно, был теплый, жаркий день. Она была в Бербере пальтишке, поднят воротник, в очках, шапочка надвинута, то есть один носик торчал. Я попыталась влезть в это сооружение, в эту инсталляцию. И говорю ей по-английски, ой, спасибо вам огромное, что вы приехали к нам в Россию, остановились именно в Астории. Russia, corruption. Это был ее ответ. Но я должна вам сказать, что вот я восхищаюсь силой воли этого человека. Ей нужно было каждый день, 6 часов в день, она занималась фитнесом, очевидно, тренировалась. И нужно было, температура должна быть 40 градусов. Поэтому вот этот бальный зал, который у нас есть, зимний сад и бальный сад, был оборудован под вот этот тренинг-рум. И она там по 6 часов в день занималась. Удивительно. Да, человек, конечно, такой силы воли, кроме большого таланта,
Я тоже, честно сказать, большая поклонница. Ну, раз в жизни надо было взглянуть, правда? Ну, несомненно. И послушать. Да. Вы сходили, ее Да, послушали, да, да? сходила, Она пригласила? Нет, она никого не... Да что вы. Как можно? Мадонна приглашает. Ну, а Нет, чего нет, да? нет. Мы приобрели билеты заранее, просто за полгода. Боже да, мой. да. Даже москвичи, друзья из Москвы помогли, честно, приобрести билеты на Мадонну в Санкт-Петербург. Очень Да. интересно. И ходили Но я на помню вашу концерт. прекрасную историю про Элтона Джона, на которого очень хотела ваша знакомая. Эмма Васильевна Лавринович в программе на канале «Санкт-Петербург». Я не знала раньше этой истории. Она просто... Я немножечко рассказала про Йоко Оно, когда я работала в гостинице «Европейская». Приезжала она по приглашению джаз-клуба. Это был частый визит. Уже, конечно, после смерти Джона Леннона. И она рассказала как раз про Элтона Джона. Эмма Васильевна Лавринович, которую я очень люблю и уважаю, которая является бессменным директором БКЗ «Октябрьский», она рассказала, что на Элтона Джона должна была, был просто ажиотаж, и билетов не было. И вдруг раздался звонок, и человек сказал, он был директором кладбища, но это все показывали по телевизору, и сказал, сделайте, пожалуйста, мне 2 билета, а я вам за это место на кладбище. Так что с Элтоном Джоном такая история связана. Это была, я вот не знала раньше о ней. Вот вы говорите о гостях. Да. Я уже упоминала, что некоторые гости приезжают к нам из года в год, останавливаются у нас. Была такая очень известная дама, Ческина Йоко Оно. Она жила в Италии, но по происхождению японка. Милая. Она просто обожательница нашего маэстро Гергиева. Она путешествовала за ним по всему свету, ездила на его концерты. В общем, скромнейшая в быту совершенно, но человек, который сделал много для Мариинского театра. Если вы откроете программку, то увидите, что спонсор, один из спонсоров театра, там ВТБ, банк, вот Йоко Оно, Ческина Йоко Оно. Такой милый, приятный человек. Ну, про Майю Михайловну мы уже говорили, Плесецкую с вами, да. Ну, это мы с вами интимно говорили. Она всегда останавливалась в нашем отеле. И я вспомню историю. Маечка, она же Пьер Карден. Да, его муза. Да. Пьер Карден, простите, да. И она вся мне привозила каждый раз почти такие шарфики розового цвета. Там написано «Майя Плесецкая» по-английски, и она там в черном, такой, с 2 сторон на шарфике такие рисунки. Ну, я дарила девочкам, потому что 1-2 шарфика. Я ж не думала, что так все закончится, да. И как-то примерно за полгода до своей кончины Маечка, она называла меня Лидочка всегда. Она приехала, а я Маечка ее могла позволить себе. Приехала, привозит мне шарфик, говорит, передайте своей внучке Габриэлочке. Лидочка, это для Габриэлочки. Я говорю, Маечка Михайловна, ну напишите хоть что-то Габриэлочке. Она написала на бумажке, просто на небольшом кусочке бумажки, там Габриэлочке от Майи Плесецкой. И, значит, я прихожу утром на работу, я обычно всегда, когда они обедали, меня приглашали присоединиться, но позволить каждый день обедать с Майей Михайловной Родионовной Константиновичем я не могла, потому что работа есть. И на кофе я всегда к ним приходила, всегда. Это была наша традиция, когда они заканчивали уже обед. Я говорю, Маечка, вы знаете, а Габриэлочке было лет 5. Я говорю, Маечка, вы знаете, я рассказала Габриэлочке про вас. Она очень благодарила за ваш подарок. Я показала ей, ну, чтобы, говорю, вот ввести ее в курс дела, как бы приблизить к вам. Я показала на компьютере ей отрывок из «Танец маленьких лебедей» из «Лебединого озера». Майя Михайловна так жалобно на меня посмотрела и сказала, Лидочка, я в своей жизни ни разу не танцевала танца маленьких лебедей. Так, Маечка, я имею в виду, что не вас лично, а вот что это за балет, где вы танцевали. И потом еще Майя Михайловна один раз сказала, мы что-то говорили, ну, много говорили, честно, много. Они очень часто приезжали в последнее время в Мариинский к нашему маэстро Гергиеву. И я сказала, она говорит, вы знаете, Лидочка, я только в Мариинском, в Большом театре станцевала
вот не помню, 900 или 990 раз в Лебедином озере. А я так подумала про себя, как маечка, как Робинзон Крузо, прибегает вечером с работы, на стене висит листок. Я решила, что это так, почему-то именно не блокнот, а листок. И она ставит, так, Лебединое озеро, еще одна птичка или галочка. Я сказала, маечка, а вы что, сами считали? Ну что вы, Лидочка, там же в Большом театре ведется учет. Вот, Да. вот какая Да, прекрасная да, история. да. Ну, это здорово. Такие знакомые, так приятно. Приятно, что ну, вот люди, к сожалению, уходят, да. Ну, остается память о них. Да, память. Ну, жалко, что они уходят, но память абсолютно светлая и радость того, что жизнь дала тебе такую возможность увидеть этих людей, встретиться с ними, совершенно необычными, талантливыми, просто грандиозными людьми. А я, в свою очередь, так рада, что знакома с вами, потому что, на мой взгляд, вы не только украшение как отеля, так и Петербурга, но и вообще кладезь по этикету, по всевозможному правилу, как себя вести и подавать. То есть, глядя на вас, хочется быть лучше и лучше. Вы делаете мне столько комплиментов. А Не я знаю, в восторге достойна о ли я. вас. Но вам огромное спасибо. Спасибо огромное. Дорогая Лидия Леонтьевна, спасибо большое, что вы забежали ко мне сегодня. Мы так прекрасно посплетничали. У меня в гостях была замечательная Лидия Леонтьевна Леонтьева, украшение отеля «Астория» и нашего города. До новых сплетен!